Привет. Блин, камера не показывает. Короче, вот, в общем, занимаюсь художественной такой работой. Декорирую стены. Город Красноярск. Вообще я строитель по образованию и много лет, вот тут лучше видно. Много лет отдал строительству, а именно отделке в большей степени. Ну, как бы навыков-то много, но тем не менее. В общем, вот это именно в сфере строительства мое самое любимое занятие. И оно одно из самых высокооплачиваемых. То есть физически тренироваться надо меньше, то есть это не стяжку лить бетонную, например, это не оштукатуривать стены, и даже не сборка гипсокартона, то есть там листы таскать, профиля, вот это вся вот хрень тяжелая. Вот, здесь как бы, ну, все намного проще и именно физически, но для многих, о, здесь эхо, это вот свежая комната, вот только начал вчера. Здесь несколько другая фактура, которую я никогда не делал. И вот эта стена будет в шкафу. Поэтому я на ней вчера потренировался, небольшой выкрас, ну, нанес, посмотрел сегодня, то есть понял технологию, как я это буду делать, то есть технику нанесения. В общем, я разработал в голове, вот здесь вот она родилась. То есть была заявка, был заказ определенной картинки, но как делается, понятно, там видео не прикладывается. В общем, думаю, что-то похожее получится у меня. В общем, посмотрел ролик Павла Дмитриева и... Да, моя жизнь изменилась, кстати. От меня ушла, ну точнее не ушла, меня нахрен выгнала любимая женщина. Меня не поддерживают друзья там. Ну, то есть, как он и говорил, к чему он меня подготовил, и благодарность. Павлуха, привет. Ты вообще красавчик, вот прям мощный такой тип, который, ну, прям как в воду глядит. Вот прям вот по-настоящему, все по-серьезному. Да, действительно, примерно, в общем, статистика сходится. Примерно 80% нахер пошли, отвалились. Но на их смену пришли адекватные, вменяемые люди. В основном это женщины. Почему-то сами приходят там ВКонтакте, в соцсетях, в общем, разбираем всякие у них затыки. Это те штуки, которые я уже сам прошел, потому что то, с чем я еще не разобрался, у меня права нет, да? Поставил сейчас, вот сейчас было 11, наверное, 30, ну пока я записываю, сейчас 11:15 было, сейчас 11:17, 11:18, наверное. Поставил 4 будильника, сколько там надо? 4 раза сходить, проверить почтовый ящик. В общем, потому что вчера я попробовал, ну как, головой, ну на голову надеяться, вообще мимо, не работает. Потому что где-то тут я раствор, где-то еще чем-то, в общем, все, забыл, блин, потом, вообще хотел хотя бы сделать это, хотя бы подумал об этом, да, но вчера понял, что нет, надо по-настоящему, по-взрослому, то есть прям спланировал, напоминалки, короче, поставил 4 напоминалки, и буду вести запись. Блин, а как-то еще бы время, чтобы было понятно. У меня нету часов, чтобы показать, что вот время. Хотя, что время показать, блин? Его можно перевести. Нет, короче, никакого не будет обмана. Все по-честному, все по-серьезному. Мне теперь самому любопытно. Попаду я в ту двойку из 2000, которые способны хотя бы проверить почтовый ящик там 4 раза через 2 часа. Все, всем привет. Зовут меня Артем, Бобылев Артем, отец мой Александр, Сибирь, город Красноярск на данный момент. Но в дальнейшем у меня есть кое-какие намерения. В общем, я сейчас, благодаря вот этим стенам, вот этим, чтобы не побираться, вот так вот, отлично видно, видите, они нежные такие, они переливаются, вот так вот, все тут вот. Они переливаются, цвета играют, меняются, в общем, да. Это вот эти вот ручки делают. В общем, я сейчас себе, получается, зарабатываю своим честным трудом, я прямо живу здесь.
Я помогаю одновременно людям, они учат меня чему-то, потому что взаимодействие только в таком ключе происходит. Я не настолько там крутой, что вот мы всегда, то есть мы помогаем кому-то, люди помогают нам, и это прекрасно. Жизнь вообще в таком ключе интересная протекает. Вот, 5 минут уже, хорош. У меня еще 4 похода, блин, и надо по минуте уложиться. До связи. В общем, сработал будильник, 11:30, первый выход, проверка почты. Так, стараюсь максимально быстро, 5-й этаж, даже не буду на лифте, но я обычно спускаюсь пешком, часто и поднимаюсь пешком. Вот, бежим, 3-й. Нормально. 2-й. Идем. Так, 29-я квартира у меня. Ну, не у меня, я ее чиню. Оп. 29. Вот она. Блин, там что-то есть. Ключи забыл. Ну, короче, дело сделал, как раз через 2 часа я возьму с собой ключи, сейчас я их приготовлю, чтобы так вот не затупить. В общем, до связи, минута. Так, 13:30, 2 часа, бегу такой, что я сошла с ума, чтобы это, в 10 минут-то уложиться, ролик-то это, не резиновый, там, все, от 5 до 10 минут, блин. Не люблю я, конечно, жесткие рамки, но иногда надо. Дисциплина и порядок. Вот уже показатели лучше. Так, ключи достаем сразу. Хуп. Блин. Гребаные двери. Так. Ага. Ох, ё-моё. Сколько макулатуры. Так, закрываем. Успел. Так, что у нас там? Вот столько вот барахла. До связи. Ну что же, пошел в очередной раз. Один раз, значит, сбегал без камеры. Увидел время, побежал, даже забыл, что надо снимать. Ну, в общем, как-то так. Ну, в общем, в 3-й раз, когда ходил, там, конечно же, ничего не было. Ну и посмотрим заключительный раз, что у нас там есть. Ну что ж такое-то? Не кончаются проемы ни в каком. Так, ну блин, результат-то достигнут. Я вошел. Ой, блин. Ну да, все нормально. Ничего нету. Всем большой привет, посмотрим, как мне это поможет. То, что я немножечко подурачился. Всем любви, добра, радости. До новых встреч.